горит Цветаевский костер, осенним пламенем рябины, во имя, в честь родных сестер Анастасии и Марии. К нам присоединилась Наталья Валентиновна Швецова. Надо пристегнуться, Наталья Валентиновна. Обязательно. И мы продолжаем наш с вами путь. Вот выезд, собственно, из Вологды в направлении северном, в направлении на Тотьму. Вот справа мы сейчас проезжаем место, где, как гласит исторический документ, одна из первых маевок была проведена. И революционно настроена молодежь, в том числе из Сокола, прибывала к месту маевки. Ну вот, с точки зрения, да, такой организации этих движений за освобождение народа, вроде бы Вологда не самый захолустный город оказалась по именам ссыльных. Но вот как утверждает Варлам Тихонович Шаламов, в 4-й Вологде политика все-таки в нашем городе была больше подчинена культуре. «Сокольская правда» на сегодняшний день – это газета, ну, с таким длительным прошлым историческим, с 30-х годов, с 20-х даже выходил «Суханский ударник» на производстве, на промышленном комбинате бумажном. И вот эта газета, редакция ее, кстати, находилась в Цветаевском доме. Вот совсем к истокам, да, вот к этой самой памяти, то, наверное, первое имя, которое связано с Сокольским краем, с Сокольским районом, это имя Василия Ивановича Красова. Мы вроде бы въезжаем в город, но для тех, кто впервые, это еще только его начало. Я тоже помню свою реакцию, когда я первый раз ехала, я уже смотрела по сторонам, думала, а где же, в каком доме жила здесь Анастасия Ивановна Цветаева. Подпечаткина, справа кадетская школа, областной статус около учреждения, такое одно из самых главных учреждений этого города, района в целом. Значит, вот мы едем по главной улице, которая так и называлась когда-то главная, Заводская, Литейная, мимо корпусов складских помещений Суханского комбината. Вот здесь фуры всегда стоят, загружаются. И мимо второй проходной. А вот слева это как раз те места, где находилась и школа. В ней учился Геннадий Зеленин, внуком его называла Анастасия Ивановна сразу. Располагался здесь и сад, и галантерейные магазины, инфраструктура была очень развита, и Суханский клуб, музыкальный клуб, тоже находился на территории, вот на месте этого там строения. Вот дом уже виден. В 2014 году, но принята дата 1917 год как точка отсчета, потому что в этот момент национализация происходит, и, собственно, этот завод уже не принадлежит фабрика купцу Печаткину, а принадлежит государству, и он объявлен как именно Суханский бумажный комбинат. Да, Анастасия Ивановна сюда приехала. Ну, затем все-таки в конце 47-го отменили карточки, и стало немножко полегче. Зиму, по крайней мере, уже пережили, и когда случился арест, вот там на Фрунзе, в том доме, арест Анастасии Ивановны в 49 году, уже Андрей Борисович произносил, прося подождать тех, кто пришел исполнить этот приказ, чтобы он мог собрать масло, сахара, хлеба в дорогу, чай дать, да, то есть все это все-таки в доме находилось. И ему это позволили сделать, то есть немножко времени дали, чтобы он мог помочь матери. Ну, Анастасия Ивановна, конечно, не так выглядела. Вот это она с маленьким Андрюшей. Фотография сравнительно недавно найдена в городе Феодосии. Обнаружена сотрудником Александровского музея Эльвирой Борисовной Калашниковой. Конечно, она выглядела и не совсем так, да, потому что она после 10 лет лагерей была, и вологодского врача Евгению Васильевну Александрович поразила степенью истощения. Ну вот в 1948 году она в больнице в Вологде полежала, подлечилась, и уже более такой хороший снимок, вот связанный именно с тем пространством, с тем домом. Теперь я вам предлагаю двигаться к дому. 21 века тоже здесь были проблемы с авариями на водоводе.
Вот напротив дома вы видите, да, территория так немножко расчищенная, да, освобожденная от зарослей, от руин старых домов, она затапливается, к сожалению, потому что есть какая-то утечка на водоводе, и мы пока не решили эту проблему. Но я вам предлагаю просто воспринять, да, вот эту атмосферу, ситуацию 40-х годов, конец 40-х годов, послевоенное тяжелое время, посмотреть на дом, единственный из 4 сохранившихся. Улица Фрунзе вот так выглядела, да, по этой линии, по этой части, то есть это деревянное двухэтажное строение из довольно толстого бревна, но часть деталей свозилась из деревень. Жители вот этого дома сказали, что у них была деревянная рама 1916 года из какой-то деревни вывезена. Но в целом постройка этих домов двухэтажных осуществлялась с 26 по 28 год. И конкретно по этому дому техническая документация указывает 2 даты. 26 и 28. Поэтому можно считать, что дому 95 лет в этом году. Обучали. Здесь много очень музыкантов было в Печаткино. Был свой духовой оркестр. Был шахматный кружок, был драм-кружок. И, конечно, вот эта атмосфера конца 40-х годов, она способствовала потом, что вот такой расцвет культуры Печаткино наступил уже в 50-е и в 60-е годы. По свидетельству одного из ветеранов, у нас здесь было лучше, чем в Вологде. Был свой фонтан, был памятник, вот шла аллея, такая вот при заводе. И действительно были клумбы, были цветы. Мы немножечко хотим, планируем, да, при вот организации этого пространства этот момент учесть. И всем вам, как участникам 7-го Цветаевского костра, я просто предлагаю мысленно вот хотя бы спроектировать, да, что здесь может находиться. Может быть, потому что Марина Цветаева считалась белогвардейской поэтессой, потому что ее судьба вызывала вот такое напряжение у властей. Закрытый зал означал, что событие не состоится. Но 36 человек никуда не уехали из Тарусы, а пошли на поляну, где когда-то, может быть, в детстве Ася и Марина были. И там зажгли костер и читали стихи. Стихотворение замечательное Сергея Лопотова. Сергей Лопотов у нас здесь, да? Покажитесь. Вот он, он. Сергей, я вас попрошу выйти, потому что вы будете помогать, вы будете костровым нашим, да? Всегда нам Сергей помогает вот в этой организации. И на 2-м уже костре звучал текст гимна Цветаевска. Сергей, я вас попрошу выйти сюда, взять вот эти спички, да? Я попрошу Михаила Николаевича помочь зажечь Цветаевский костер, Михаила Николаевича Шарамазова, который у нас хозяин теперь этого пространства, этого дома, являющегося филиалом Кирилло-Белозерского музея заповедника. Получилось, да, но все-таки успели, да. Вот я думаю, что этот текст будет поддержан еще какими-то мелодиями, какими-то композициями. Может быть, ребята как-нибудь присутствуют. Вопреки потерям люди жили, люди работали на сухонском производстве, даже мальчишки 14-летние. Когда вот случилась беда, например, 14-летний бригадир по фамилии Новожилов возглавил ремонтные работы по колчеданной печи, и за ночь они ее починили в годы войны. И стремились выполнить план ценой от неимоверных усилий. Даже засыпали, идя домой с ночной смены. Вот так один из ветеранов, Валентин Паничев, проснувшись рано утром буквально у своего дома, он услышал от соседки, что пришла долгожданная победа, и весь Сокол ликовал. Вот в память об этих событиях тоже должно быть очень много связано с этим домом. Но есть свое видение, наверное, у
Михаила Николаевича Шарамазова, что здесь будет происходить. И то, что здесь сейчас и здесь есть, да, вы тоже можете наблюдать, сравнить, особенно те, кто здесь бывал на этой территории, действительно юное поколение. Если вы приобщитесь, да, вот к этой исторической памяти, если вы действительно хоть на чуть-чуть почувствуете, да, как жили ваши прадедушки, там, прабабушки, да, предыдущие поколения, ради чего они так вот старались и строили этот завод, то, наверное, для вас это место тоже будет очень дорого, и вы будете стремиться сохранять что-то и связанное уже с памятью именно о ваших родных. Дорогие друзья, меня зовут Яна Сорокина. Но прежде всего я всех вас поздравляю с Всероссийским Цветаевским костром. Предлагаю поаплодировать в честь этого замечательного события, что сегодня все на нашей стороне, и природа нам сегодня помогает. Какой чудесный день, потеплело. Все мы в театральный институт поступали со стихами Цветаевой. О, летящие в ночь поезда, уносящие сон на вокзале, только знаю я, что и тогда не узнали бы вы, если б знали, отчего мои речи резки в вечном дыме моей папиросы. Сколько темной и грозной тоски в голове моей светловолосой. Самый, наверное, лучший материал. Не знала я, что я поэт, сорвавшийся, как брызги из фонтана, как искры из ракет, ворвавшийся, как маленькие черти в святилище, где сон и фимиам моим стихам о юности, о смерти, нечитанным стихам. Ты уезжаешь утром рано, горячие туманы сити в глазах твоих. Вот так, ну вот, я буду помнить только рот и страстный шепот твой. Живите! Смывает лучше румяна любовь. Попробуйте на вкус, как слезы солоные. Боюсь, я завтра утром мертвой встану. Пришлите из Индии мне камни, когда увидимся во сне. Привет жене и той зеленоглазой даме. Время струйкою течет, по судьбе проходит числами и в минувшее влечет. То шумит столетним тополем, то прикинется дождем. Нашей памяти акрополем одиноко мы бредем. А оно проходит лицами, да пластинкою шипит. Где-то юность половицами беззастенчиво скрипит. В зеркала глядит старинные, только видит в них не то. Там старушки носят длинные довоенные пальто. Там печаль застыла омутом и неясен силуэт. Я сегодня вспомню, дому-то больше 90 лет. Допивая жизнь до донышка, мы не вечны, что с того? Но как прежде глянет солнышко в душу дома моего. Что называется. У нас, понимаете, всегда, наверное, это оправдано. И на Цветаевских кострах такой крен в сторону Марины. Это правильно. И Анастасия Ивановна делала все для того, чтобы ее память утвердить. И ради сестры она в 1971 году все-таки выпустила небольшую, подцензурную, изрезанную, сокращенную книжечку воспоминаний. Очень простое название — «Воспоминания». Памяти сестры было это посвящено. И, конечно, о Марине в 1971 году узнавали из этих воспоминаний. Но у Анастасии Ивановны было очень много и других произведений. И нам их с вами, конечно, предстоит осваивать, читать. Ее произведения о животных, ее стихи другие, чем у Марины. Но то, что у нас звучат вот эти произведения разных лет, Марина разная в них предстает, тоже понятно. В этом доме Анастасия Ивановна из рук Ариадны Сергеевны Эфрон, дочери Марины, получила машинописные копии произведений. В акте изъятия бумаг значится «Не на радость» название. Это раздел одной из ранних книг Марины Цветаевой. И ранние стихи она снова читала здесь, сестры.
и позднее написано уже в эмиграции. Поэтому любое стихотворение, оно по-особому вот в этом пространстве звучит. Мне бы хотелось, чтобы мы вот эту разлуку сестер преодолевали, чтобы мы вот эту горечь размышлений о Марининой судьбе, о смерти, а первый разговор о гибели Марины состоялся именно в этом доме, на Вологодской земле. Встретившись, дочь и сестра говорили и о судьбе архива, и о поездке в Елабугу, о том, что нужно действительно эту могилу найти, надо установить там памятник. Вот 80 лет у нас прошло с момента ухода Марины Цветаевой, и жизнь, а горечь это остается. И мы каждый раз хотим, чтобы не было больше таких разлук, ни у людей творческих, ни у нас с вами, чтобы никогда вот эта мысль о невстрече не мучила нас. И пусть символом, да, того, что сестры все-таки вот так вместе были в юности, в отрочестве, что они не оставляли друг друга. И 100 лет назад они жили вместе в Москве, в доме, в котором сейчас дом-музей Марины Цветаевой в 21 году. И Марину восхищал героизм Аси. Ася героично совсем забыла себя, так писала Марина в эти дни. Пусть символом их союза, их связи, их духовного родства, их духовной силы будут вот эти два шарика, которые мы всегда запускаем в небо. Вот дети. Горит Цветаевский костер, осенним пламенем рябины, во имя честь родных сестер Анастасии и Марины. Мой конь, он копытами не бьет, не ржет, где мой конь дохнул. Воротник не бьет, где мой конь махнул. Трава не растет. Ох, огонь мой конь, несытый едок. Ох, огонь на нем, несытый ездок. С красной гривою сплелись волоса, огневая полоса в небеса. Марина Цветаева, 1918 год. Вот эта огневая полоса, наверное, как радуга, соединяет все костры, которые горят во всем мире. В финале написано: трогательно прозвучало краткое, но емкое сообщение сотрудника литературно-художественного музея Марины и Анастасии Цветаевых в Александрове, Владимирская область, Эльвиры Калашниковой, побывавшей накануне у первого Цветаевского костра на Вологодской земле. Это значит цветаевскому огню быть. Согревая и высветляя душу, цветаевские костры, о чем не устаю повторять, самое короткое и самое яркое, 5-е время года, которое подарила нам великий труженик пера, поэт Марина Цветаева. Редактор «Сокольской правды», Суханский ударник, я вам сказала, в здании вот в этом. Редакция в 30-е годы располагалась, и с историей литературного объединения Сокольского очень многое связано. Надеюсь, будет в экспозиции этого дома. Если вот нет, да, таких вот посылов к выступлению, я думаю, что мы сейчас будем завершать. Только я еще хочу вот всех присутствующих попросить поаплодировать и еще одному другу Анастасии Ивановны Цветаевой, Ирине Дмитриевне Карташевской. Ирина Дмитриевна, помашите рукой, мы просто вам поаплодируем. С 1979 года общение с Анастасией Ивановной довольно плотное, сопровождение в поездках, очень много интересного о ней рассказывает Ирина Дмитриевна. Мы все это очень ценим, потому что без этого работы вот этого музейного центра просто не будет. Это живое слово, это живые черточки бытовые, это реакции на литературные произведения, это взаимоотношения с поэтами, современниками, отношения, например, там, к Александру Кушнеру, вот Белле Ахмадуллиной. Это все настолько приближает вроде бы давнее, да, казалось бы, Анастасия Ивановна где-то там далеко в эпохе Серебряного века, но она чуть-чуть не дожила до 99-летия. Ее судьба оказалась вот так тесно связана со всей историей 20 века. Но
я еще хотела бы зачитать такое обращение от павлодарцев. В Павлодаре на сегодняшний день есть вот этот первый музей Анастасии Ивановны Цветаевой. Он, к сожалению, и павлодарцев, конечно, находится не в том доме, где Анастасия Ивановна жила, а он при Славянском центре. Там очень многие поддерживают этот музей, очень много у них в фонде находится экспонатов. Мы многому у них, у павлодарцев, учимся. Ольга Николаевна Григорьева, руководитель этого музея, прислала вот такое поздравление, приветствие. Дорогие участники 7-го Цветаевского костра на Вологодской земле, шлем горячий цветаевский привет с берегов Иртыша от нашего 17-го Павлодарского костра. Мы проводим его в один день с вами. В нашем музее Анастасии Ивановны Цветаевой мы бережно храним все материалы о Цветаевском доме в Соколе, о ваших цветаевских кострах. От всего сердца желаем, чтобы культурный центр имени Анастасии Ивановны Цветаевой в Печаткино поскорее открыл свои двери для посетителей. Пусть согревает вас всех пламя высокой цветаевской поэзии. Ольга Григорьева, лауреат литературной премии имени Марины Цветаевой, директор музея Анастасии Цветаевой в Павлодаре. Ну вот, продолжаем, да, наше выступление. Любовь Губернаторова, «Сокол». Рассорили, расслоили стена даров, расселили нас, как орлов. Расселили нас, как орлов. Заговорщиков версты дали не расстроили. По трущобам земных широт рассовали нас, как сирот. Рассовали нас, как сирот. И раз. Расстояние версты мили нас расставили, рассадили, чтобы тихо себя вели по двум разным концам земли, который май разбили нас, как колоду карт. И раз. Горит цветаевский костер, осенним пламенем рябины, во имя, в честь родных сестер Анастасии и Марины. Горит цветаевский костер, и каждый год костру гореть, пока мы памятью ранимы, и не засохнет древо ветвь Анастасии и Марины, Анастасии и Марины. Горит октябрьским тихим днем, теплом нам души согревая, стоим в кругу перед огнем, их светлый образ вспоминая. Стоим в кругу перед огнем, и каждый год костру гореть, пока мы памятью ранимы, и не засохнет древо ветвь Анастасии и Марины, Анастасии и Марины.
Вздохи жизни день за днем, стихов стихи, дум и мыслей горит рябиновым огнем. Поленья жжет, как осень листья, горит рябиновым огнем. И каждый год костру гореть, пока мы памятью ранимы, и не засохнет древопед Анастасии и Марины, Анастасии и Марины, Анастасии и Марины.